дыру насквозь земли, и ветер вернется по этой дыре обратно. А вы что там делаете? Мы копаем дыру, чтобы когда ветер был на той стороне земли, он был и здесь. Вы что, с ума сошли? Здесь же будет жуткий сквозняк. Это вредно для организма. Немедленно вылезайте. Савунья, будь другом, не мешай. Подвергать здоровье опасности не позволю. А ветер ты вызывать умеешь? Не знаю, надо попробовать.